Дербент – жемчужина Дагестана. Песчаные пляжи, природные заповедники и руины древних городов. Гостеприимные, солнечные и бесконечно красивые. Сюда мы со съемочной командой и приехали на межрегиональный молодежный историко-патриотический форум «Наследие предков», прошедший в гостиничном комплексе «Алые паруса». Эта поездка для нас настоящий экскурс в историю. И начинается он с самого древнего города России. Дербенту организаторы форума посвятили целую программу. Первый же день после торжественного ужина завершился экскурсией по ночному городу. Когда-то он был крепостью, защищавшей и контролировавшей торговый маршрут «Шелковый путь», соединявший Европу и Азию. Город имел настолько большое значение, что за него постоянно шла ожесточенная борьба. Сегодня здесь тоже идет борьба, но уже за сохранение его истории и культурного наследия. Это живой город, то есть его живая история тянется из глубины тысячелетий, и вот вся его история – это пример для всего человечества, такой естественный, скажем так, выросший на почве дружбы народов. То есть не какая-то выученная толерантность, терпимость, там, когда надо вот приживаться. То есть здесь эти народы жили испокон веков рядом. Они, эти представители трех и более религий, то есть это Дербент называют колыбелью трех религий. Христианства, иудаизма, ислама. Именно отсюда они распространялись дальше по России. То есть это были такие южные ворота, откуда, скажем так, достижения цивилизации, вот, которая, в общем, до Передней Азии, они распространялись дальше на север. То есть это уникальное место со всех позиций: с исторической, с политической, с стратегической, ну и теперь уже, надеюсь, молодежной. Считаю, что Дербент лично для меня – это моя историческая родина, и для многих представителей Дагестана, безусловно, Дербент должен стать местом притяжения общественных проектов и социальных проектов не только для лезгин, не только для народов Южного Дагестана, но и для народов всего Дагестана, Кавказа и России в целом. Сохранение и поддержка этнокультурного и языкового многообразия, традиционных российских духовно-нравственных ценностей – это приоритеты Российской Федерации. Одним из надежных партнеров реализации этой государственной национальной политики является федерально-лезгинская национально-культурная автономия. Отмечу, что проведение данного форума с нами было согласовано, мною было согласовано с администрацией президента в лице Салама Нургалиевича, Федеральное агентство по делам национальности в лице Баринова Игоря Вячеславовича. Все условия для нас созданы, что и, конечно, я особо благодарен дагестанскому правительству, дагестанскому министерству, Министерству по делам национальности и религии Республики Дагестан, что они нам оказали такую поддержку. Собралось более 200 человек, люди разных возрастов. Отрадно, что молодежь понимает значимость таких форумов и с удовольствием в них участвует. Несмотря на то, что я сама родом из Дагестана, я здесь родилась и жила, я тоже с большим трепетом отношусь к патриотической теме, и поэтому, пожалуй, мне запомнилось то, что здесь очень много говорилось о том, что нужно любить историю своей страны, своего родного края. Здесь очень много участников из других регионов, и они настолько потрясены тем, что мы ломаем здесь стереотипы, что мы настолько гостеприимные, насколько они себе этого не представляли. У меня аж мурашки по коже, когда они подходят и говорят: вы знаете, Заира, мы думали, здесь будет вот, и начинают перечислять стереотипы, а здесь так много говорят о патриотизме, так гостеприимно нас встречают, что мы, наверное, приедем сюда еще. Пожалуй, это самое важное, что я могу вынести из форума. Мы чуть ошарашены были, то, что очень много людей было. Но это так приятно нам было, потому что столько людей проявили интерес к нашему форуму, и мы, повторюсь, опять-таки, были приятно удивлены. Мне очень понравилось выступление эксперта Газиева Идриса. У него тема дискуссии была по профилактике с экстремизмом. Довольно-таки грамотно и четко он разъяснил эту тему. На самом деле очень было приятно слушать. Парень молодой, и в наши дни очень мало людей в таком возрасте, которые могут грамотно и четко объяснить и разъяснить, что есть хорошо, что есть плохо. Я встречала и нацистов, и националистов, и, наверное, на том опыте, который произошел со мной, и на той памяти, которую я храню в головном уборе, это то есть частая смена платков разного вида, начиная с шерстяных, заканчивая шелковых. В этом виде я сохраняю культуру, как минимум, то, что я могу преподнести, создаю своеобразное напоминание для окружающих, чтобы они могли, наверное, даже прослезиться, вспомнив свою родную бабушку, прабабушку, маму, свою культуру. Поэтому, наверное, все-таки тот опыт, который у меня был в плане, скажу грубо, угнетения своеобразного,
и культуры, вот эта вся смесь, которую создала и дает мне возможность сейчас создавать здравую пропаганду, видеть прозрачную ситуацию хорошо, плохо, нужно, не нужно, что можно, а что нельзя. В официальном открытии мероприятия приняли участие представители культурных автономий из различных регионов России, Армении и Грузии. Я подчеркнул, что очень рад, что у меня появилась возможность приехать в Дербент, на землю в городе, который является защитником традиций и культуры народов Кавказа. И отметил, что руководство Федеральной культурной лезгинской автономии в России организовал очень правильное мероприятие, форум о наследии предков, потому что сегодня, как никогда, в том мировом глобализации, информационной войне нам необходимо помнить о наших предках, о наших традициях, о нашей культуре, что может нас больше объединить и то, что даст нам возможность передать нашим детям, будущим поколениям то богатство, за которое боролись и сохраняли наши предки. Не может считаться цивилизованным общество, если составляющие его граждане не будут ощущать потребности обогатить и приумножить историческое наследие, бережно относиться к своей отчизне, культурным и историческим ценностям, подмечают выступающие пленарного заседания. Но мне очень приятно сейчас видеть такое количество прекрасных лиц разного возраста. Молодежь разного возраста, правильно же, у нас собирается здесь вместе и обсуждает, как нам строить наше будущее, как нам работать в дальнейшем. И знаете, я моментально вспоминаю притчу, потому что часто приходится слышать от молодых людей, знаете, ну что зависит от нас? Нам старшее поколение все равно не даст ничего делать, они уже знают как, а мы еще потом когда-то. Не бывает потом и когда-то, бывает здесь и сейчас, потому что вместе мы строим будущее нашей страны, дорогие друзья. В основной день форума прошли дискуссии в рамках двух панельных площадок: патриотическое воспитание и укрепление общероссийской гражданской идентичности и организация информационной работы в области противодействия экстремизму и деструктивной псевдоисторической пропаганде. Там же экспертом выступил и наш соотечественник Идрис Казиев с темой доклада «Обобщение опыта работы с многонациональным молодежным сообществом города Москвы в области профилактики экстремизма и радикализма». Отвечая на вопрос Вагиф Пашаевича, кто формирует эти группы, которые представляют экстремистов, нужно сначала ответить на вопрос, а откуда они взяты. То есть в любом случае это молодежь, которую мы упустили в какой-то мере, и их обработали, и с ними работают. Говорить о какой-то концепции, которая будет распространяться на всю Россию, мы не можем. Почему? Потому что каждый субъект, он индивидуален. То есть это мы обратно возвращаемся в эпоху СССР, когда были определенные правила, и они распространялись на всех. Поэтому, как вот приводил Андрей Николаевич пример про фиолетовую корову, он идеально, да, Евгений Абрам, он ваш пример приводил. Запалили вас. То есть это идеальный пример, когда нужно подходить подходить индивидуально к каждому субъекту. Ну а мы продолжаем бродить по древнему городу. Так мы добрались до знаменитой цитадели, которая называется Нарын-Кала, что может означать «солнечная крепость» или «прекрасная крепость». С трех сторон она защищена крутыми склонами, а дополнительную защиту обеспечивают массивные каменные стены. На территории также сохранились подземные ханские бани, построенные в V веке. А далее мы коснулись необъятной темы о наследии народов Дагестана, и началась игра-квест «Тайны Дербентской крепости». А первая часть построена еще во время краски. Сейчас русский. Самый эрудированный. Дайте нам вопрос второй-то. Нам дают другое. Именно через такие форматы люди знакомятся с культурой и особенностями других народов и стран. Культура в сочетании с традициями, гостеприимство и есть основа любой нации. В День Отъезда, собравшись со всеми участниками и гостями форума, мы делились позитивными эмоциями и полученными знаниями. И надеемся, что этот форум станет доброй традицией солнечного Дербента. И мы еще не раз вернемся в гостеприимный Дагестан.